Очень эффективное средство от кашля. Я беру стакан молока и небольшая луковица. Сейчас порежу ее на кусочки. Сестра моего мужа никак не могла вылечить ребенка от кашля. Очень долго она кашляла, где-то больше месяца. И только молоко с луком помогло. Не могли никак ни сироп, ни таблетки, чем только не лечили, как только не узнавали. И только это средство помогло. Можно брать целую луковицу, отварить в молоке. Мне нравится кубиками. Заливаю холодным молоком. Буду варить где-то 5-10 минут. Прошло 10 минут. Сейчас я буду его цедить. Со стакана молока получилось где-то чуть меньше, чем полстакана. Я стараюсь рецепты пробовать и тестировать все на себе. В этом случае признаюсь честно, что больше повезло моей маме. На ней я испытала эффективность данного средства. Буду очень рада, если это народное средство кому-то поможет. Пока-пока.